Через Европу, вернее, через Европейский суд по правам человека лежит дорога в резиденцию президента Украины в Межигорье. У нас в студии журналист «Украинской правды» Сергей Лещенко, который подал жалобу в Европейский суд, чтобы узнать, на каком основании Виктор Янукович владеет или пользуется резиденцией размером с княжество Монако. Встречайте. Здравствуйте, Сергей. Здравствуйте. Добрый вечер. Рад вас видеть. Спасибо. Пожалуйста. Зачем вам это надо? Межигирье. Не, ну Межигирье это, знаете, не просто там какой-то домик в лесу, где живет президент. Это такое уже прям целое княжество, которое под Киевом э, расположилось. Вы возьмите, выходной день поедете, посмотрите. Но это уже там, я думаю... Путин может просто завидовать э, Черной Зависти Януковичу это такое царство, где там уже все любые там, пожелания и комплексы президента воплощены в натуре. И что там такое вот необычное? Ну, там есть поле для гольфа? Представляете, не просто там ну, такое маленькое, а настоящее там на 19, 19 лунах, да, такое с машинками, как положено. Это частное поле для гольфа. Не то, что там гольф-клуб, знаете, а поле для гольфа для одного гольфиста. Сколько да? лет вы уже пытаетесь пробраться в Межигири? Ну, я не пытаюсь пробраться, я отслеживаю эту тему. Как а, пробраться можно только если, я не знаю, будет это когда-то открыто как музей коррупции. Тогда мы все посмотрим. Или, я не знаю, ну, другие обстоятельства позволят посмотреть это все своими глазами. Пока мы все видим при помощи документов, при помощи каких-то там фактов, которые позволяют увидеть Google из космоса. То есть, это все ну, более -менее... У нас есть фрагмент документального фильма, Примера которого будет, наверное, весной. Ну, дырите, значит, С. Подвійний, подвійний паркан Межегіри. Значить, перший паркан бетонний, потім санітарна зона, і другий паркан, він завишки, я думаю, 7 метрів десь. Ну, це як в Берліні колись, коли був поділений Берлін, будували Берлінський Мур, приблизно такий самий принцип був. Декілька парканів, зони відчуження між ними. Я думаю, що треба собак ще бойових, щоб вони бігали між парканами і вишки з автоматниками. А якщо президент Янукович... пустит вас на прогулку по Межигорью. Ну, мы у него Вы спросим. А вот деньги-то откуда у вас на это все? Вы же всю жизнь были чиновником, работали там, от, с, э, от звонка до звонка на госслужбе. Откуда вот заработали деньги на все это? Ну, не можете объяснить. Расскажите нам, мы послушаем. Причал, домик для гостей в виде дворца, поле для гольфа. Что еще там есть? Нет, ну представляете, у президента есть еще свой зоопарк там. Э, не просто какой-то да там, с собак... медведями ну не медведи но кенгуру там жили и привезли двух кенгуру один нет трех привезли один говорит кенгуру э, сбежал а второй умер от холода и третьего решили отпустить чтобы он нашел второго тот не вернулся в итоге все кенгуру погибли и ну, жалко животных, конечно. И где-то там, в окрестностях Межигирья, бродит Чупакабра. Скрещенная, да, типа, собаки и Кстати, да, никто же до сих пор не разгадал, кто такая чупакабра. Может быть, вот, вот где ответ скрыт. А павлины? Про павлинов не знаю. Но страусы есть точно, и не один, а там их целая, как в выводах целый страус. Целая стая или стадо? Целая семья страусов. Целая семья страусов. Президент большой, ему нужна Яичница из больших страусиных яиц. А вы смеетесь. Посмейтесь, посмейтесь. Можно снимать в мире животных. Ну да, фактически. В окрестностях да. в Может вам переквалифицироваться на животных? Ну если вы будете мне помогать, я с удовольствием. Вместе пойдем смотреть на кабанов. Да, спасибо. Спасибо вам. У нас был Сергей Лещенко, журналист «Украинской правды».